Всем привет! Выбрался в очередной раз на рыбалку. Сегодня решил разнообразить ее. Даже не знаю, что получится. Взял с собой 2 комплекта. В принципе, уже пришел на место. И будем сейчас потихонечку собираться и начинать. Все, ребят, не переключайтесь. Я думаю, будет интересно. Так, ну что, начну с первого комплекта. Это палочка от Crazy Fish Nano One с тестом 0,3, 2,5 грамма. Катушечка Stingray Nova 1003 и шнур Yamato Light Game 0,2 PPE. Поставил поводок и такую свою вертушку. Попробуем сейчас. Начнем. Сегодня у меня вообще в планах половить хищника белого. Ну, а там дальше посмотрим. Водичка прозрачная. Посмотрим, половим. Опа, есть, ребята, есть. Так. У нас. Это у нас езёк. Опа. Это у нас езёк. Красавчик. Ну что, разловились. Сегодня собрал такую на скоряк коробочку. Так, может какой-нибудь вот такой поставить. У него заглубление небольшое. Это у нас получается триггер, по-моему, мастер Воблерок 30 миллиметров. У него цвет такой интересный. Вот сейчас попробую как раз его. Я его как-то один раз ставил, но ничего не поймал. Может, сейчас я его разловлю. Нормально, интересно.
Было бы лучше сегодня растаскать. Так, попробовать что-нибудь поглубже поставить. Давайте попробуем вот такой вот хикори. Хикори СР. Это по головлю вообще топчик. Кто знает. Кто знает, тот знает.
есть, ребята, есть, ага. Кто тут у нас? Кто тут у нас? О, вот он идет, подлещик. Такой вот. Поставил такую приманочку. 2 грамма. Есть, ага, ну. Вот он, не крупный. Такой вот. Это у нас. О, вот такой вот товарищ. Дубай. Еще один. Так, отдай нам приманочку.
сколько там собралось. Есть, ага, ага. Тут получше. Уху-ху-ху-ху-ху. Вот такой вот. Есть, ага. Да, отсюда вытаскивать их не очень удобно. Как есть. Вот еще такой. Так, есть. Ага. Ух ты какой.
такой вот привет. Все, ребят, потихонечку собираемся. В принципе, по рыбалке кидал вертушки, воблерки, потом поставил микроджиг. Ну, в принципе, рыбку удалось поймать. Все, ребят, подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии. Всем удачи!